съели, ничего не Какой осталось. съели? Я вот еле запихал себе кусок мяса последний. Ну он же Ну, был сосиски последний ты готов? все-таки. Сосиски это другая пища уже. Бумажные. Легко входит, легко выходит. Легко усвояемая, да? Ну, проскальзывает. Поэтому форма такая. Она это как его? Так, Бумага это. Как ты тут в туалет. Ой, там кто-то Собакин побежал. Похожий на Хеджика. Может это был волк? Кстати, там где-то твои О, да, в натуре, вон. Пятнистое. родственники. Что-то с белой этой. Пятнистое что-то такое, Сделано, что да. серо-черное. походу украл там что-то из костра. И всё это. Хеджик, там Точно. кто-то Охраняй давай, да, тут видишь, твои братья. пробегал. Чё? Полежать. Сел полежать. Профессиональный соус. Астория. Провансаль. Хороший соус. Я такими ведрами есть не могу. И тебе не обязательно. А ты по чуть-чуть. Угу. Приди, я тебе ложки дам столовые.